Добрый вечер. Сегодня в прямом эфире КТК аким города Алма-Аты Виктор Храпунов. В течение всей недели мы получали от вас не только телефонные звонки, но письма и телеграммы. И как видите, к этому моменту их достаточно много. Я думаю так, что на те вопросы, на которые мы сегодня не сможем, не успеем ответить в эфире, Виктор Вячеславович и его команда дадут ответ в частном порядке. Телефоны и адреса здесь есть. А сейчас я напоминаю телефоны прямого эфира, по которым вы можете задавать свои вопросы Виктору Храпунову. 47 06 94, 47 15 32 и 47 15 30. Прежде чем мы начнем наш сегодняшний разговор о тех многочисленных вопросах и проблемах, которые волнуют горожан, я предлагаю посмотреть видеоролик, который мы специально подготовили для нашей сегодняшней встречи. Пожалуйста. Должность акима Алматы удовлетворяет амбиции Виктора Храпунова, и даже больше. По словам самого Храпунова, если бы он не был мэром, то свою жизнь считал бы несостоявшейся. Это признание Виктор Храпунов делает накануне парламентских выборов в Казахстане, еще раз подчеркивая свою аполитичность, в отличие, к примеру, от того же Лужкова, не скрывающего своих президентских настроений. Для алматинского мэра идеалом политического деятеля был и является действующий президент Казахстана. Ищущие поддержки лидеры политических оппозиционных партий обходят персону Виктора Храпунова стороной. Но в то же время нельзя назвать союзниками Виктора Храпунова и лидеров пропрезидентских партий и движений. Он знает реальную цену каждой фигуре на политическом небосклоне Казахстана и предпочитает, сохраняя дистанцию, находиться в стороне. Кресло акима Храпунов занимает в тот час, когда стрелка барометра остановилась у критической отметки. Только что в Алмате прошел 10-тысячный митинг пенсионеров, возмущенных очередным поднятием цен на коммунальные услуги. Храпунов не принимает участия в интригах и подковерных играх, из-за которых два предыдущих акима лишились своего кресла. Хотя слухи о премьерстве Виктора Вячеславовича возникают с той же периодичностью, с которой говорят об исчерпанном кредите доверия к правительству Балгимбаева. Как мэр южной столицы, Виктор Храпунов ставит приоритетом исключительно проблемы Алматы, а именно разбитые дороги, безработица, бездомные, развитие малого и среднего бизнеса. Вот уже третий год эти проблемы и решает Виктор Храпунов. Виктор Вячеславович, нашу сегодняшнюю встречу мне хотелось бы начать с вот такого вопроса. Его задает господин Абатов. Как бывший коммунист, получивший образование при советской власти и занимавший уже в то время ответственные посты, вы вполне компетентны ответить на вопросы. Улучшили ли жизнь казахстанцам проводимые ныне реформы? Ведь с развалом Советского Союза казахстанцы потеряли право на бесплатное медицинское обеспечение, бесплатное образование, бесплатное получение жилья, на труд и так далее. Может быть, на этот вопрос, Виктор Вячеславович, хотелось бы услышать точку зрения вас не как акима, а как гражданина нашей независимой республики. Вадим, спасибо за вопрос. Я вообще благодарю КТК за приглашение меня выступить в прямом эфире. Да, вопрос господина Абатов, да? Абатов, секретарь ЦК Компартии Казахстана. Я думаю, что сегодня актуальность тех вопросов, которые поднимали коммунисты, это равенство, братство, счастье всех народов, наверное, никого не оставляет и сегодня равнодушным. Поэтому говорить о том, что состояние дел сегодня в Казахстане по отношению к тому, что было в Советском Союзе, наверное, не совсем корректно. Почему? Потому что сам по себе процесс произошел без участия Казахстана, все порвано по-живому. Та высокоинтегрированная экономика Советского Союза, которую делал Госплан и довольно-таки, я бы сказал, грамотно делал Казахстан сырьевой придаток. Вы добываете то, что необходимо, значит, другим регионам, а все, что необходимо Казахстану, мы привезем извне. И вот, порвав по-живому, Казахстан остался со своими сырьевыми, значит, отраслями промышленности, без переработки, без каких-то, ну, прямо скажем, перспектив к существованию. Если говорить о том, какие реформы сегодня проводятся в Казахстане нашим президентом Нурсултаном Абишевичем Назарбаевым, и сравнить ту гиперинфляцию, которая была после развала Советского Союза, и сегодняшнее состояние дел экономики Казахстана, налицо, конечно, улучшение положения дел сегодня, по крайней мере, в промышленности, в строительном комплексе, частично на транспорте.
работают крупные промышленные предприятия, народ получает заработную плату. Я прошу И так прощения, далее. Виктор Да. Вячеславович, что перебиваю вас. Дело может быть даже не в том, что господин Абатов коммунист. Вопрос стоит о том, что казахстанцы, лишившиеся вот всех тех льгот, они взамен ничего фактически не получили. И люди страдают и живут сейчас достаточно тяжело. Вадим, знаем, не что согласен. Мы также знаем, Виктор Вячеславович, что вы по натуре оптимист. Может быть, поэтому у вас такая, в общем-то, точка зрения на все эти проблемы? Можно сказать, на примере Алматы, пожалуйста, мы можем подробно разобрать состояние дел в нашем городе. А на срезе нашего города можно, в принципе, проанализировать всю экономику Казахстана. Я думаю, что право на бесплатную медицинскую помощь наши казахстанцы, алматинцы не потеряли. Есть и гарантированный Конституцией тот объем медицинской помощи, который наши казахстанцы и алматинцы получают бесплатно. Виктор Вячеславович, мы гарантируем вам многие вещи на бумаге. Да, мы можем получать эту помощь, но сейчас реальность положения дел такова, что у людей нет денег, чтобы сделать какую-то необходимую операцию. Вот в чем стоит Вадим, сейчас я еще раз вопрос. хочу сказать, что то, что мы декларировали тогда и имеем сегодня, это, конечно, значительная разница от того, что было и что есть сегодня. Бесплатное среднее образование может получить сегодня каждый. И это гарантировано Конституцией. Мы не потеряли это право. Право на труд, ну что ж, здесь можно поговорить о том, что давало нам то право на труд, которое мы имели. Это вопрос такой философский, дискуссионный. Да, это достаточно. А сегодня обширно. любой, кто имеет голову на плечах, 2 руки, 2 ноги и желание работать, еще раз подчеркиваю, желание работать, может работать и получать гораздо больше, чем он гарантированно получал, размазав, уравняв всех в тот период, когда мы жили в Советском Союзе. Хорошо, Виктор Вячеславович, мы к этому чуть-чуть попозже вернемся, а сейчас я хочу, чтобы вы вместе с нашими телезрителями послушали и посмотрели ответы на вопросы наших алматинцев. Мы задавали им такой вопрос, что бы они хотели, какой бы вопрос они хотели задать вам. Пожалуйста, дайте нам в эфир. Почему у нас город в помойку превратился, что ли? Ну, я знаю, потому что он нифига не делает, никто нифига не делает. И он не будет ничего делать. И кого на его место не значит, он тоже ничего не будет делать. Так и должно быть, наш город должен быть помойкой. У меня нет никаких вопросов. Когда работа у людей будет? Пусть бы постарался, чтобы как можно больше помочь обездоленным. Кому сейчас сегодня трудно. Вот так. Никому не верим этому Храпунову. Алмата всегда была одним из самых зеленых городов, но хочется, чтобы она оставалась таким. Я бы такой вопрос задал. Удобно ли с пенсионеров за проезд деньги брать? Вот это я бы ему вопрос задал. В первую очередь. С пенсионерами что-то нужно делать. Вы знаете, пенсионеры очень страдают. Ходят пешком с палочками. Ужасно. Ужасно смотреть. Даже транспорт сняли. Да, конечно, что делать с пенсионерами, Виктор Вячеславович? Мы понимаем, что этот вопрос во многом не в вашей компетенции, но хотя бы тот вопрос, допустим, об открытии льготного магазина для пенсионеров, который поднимается уже не 1 год, не 1-й год, и тем не менее каждого 30 числа пенсионеры выходят с одним и тем же требованием к вам. Будут или нет льготные магазины для пенсионеров? Вадим, но льготный магазин для пенсионеров возникло это не так давно, и почему-то возникло несколько спонтанно. Если бы у нас была государственная торговля, и можно было бы этим предприятиям торговым компенсировать то, что мы представим льготы или сниженные цены для пенсионеров, то можно было бы на эту тему говорить. А мы здесь просто обращаемся к нашим бизнесменам, к меценатам, и я думаю, что на сегодня откликнулись во всех районах такие люди, и они могут у себя в магазинах давать пенсионерам товары по сниженным ценам. И в то же время они имеют полное право по закону, значит, для других групп населения тарифы или стоимость товаров приподнять. Тогда почему же они этого не делают? Да, ну вот что нужно? Вы же сами говорите о том, что у нас совершенно замечательные законы, все у нас гарантировано Конституцией, вместе с тем. В данной ситуации нужно все-таки не к льготам приходить,
И то, что сегодня правительство приняло решение и от этих льгот отказались, я считаю, это абсолютно правильный подход. Это мое личное мнение. Почему могу коротко сказать? Нужно уйти от льгот, представляемых определенным группам населения, к конкретной адресной поддержке тех, кто в этом нуждается. Вот здесь наша задача обеспечить эту конкретную адресную поддержку. И вы будете этим С заниматься? помощью фондов, с помощью меценатства, с помощью оказания благотворительности. Мы сегодня этим занимаемся. И, по крайней мере, более 15 тысяч человек сегодня такую помощь в Алматы получают. Это те, которые, ну, как в Польше во время вот этой самой перестройки, экономики, перевода с плановой экономики в рыночную экономику, или чашка супа спасла кому-то жизнь. В день он получал чашку супа и выжил. Такая же ситуация и здесь. Во всех районах сегодня работают благотворительные столовые, где люди могут бесплатно прийти покушать. И люди знают об этих столовых и питаются. Льготы чем чреваты были? Вот представьте, льготы на транспорт. Вот сейчас мы видели, говорит, сняли льготы бесплатно. Наши пенсионеры не могут проехать. Какова была раньше система? Введен бесплатный проезд на транспорте в 1993 году в городе Алматы для пенсионеров. Тогда не было проблем и вопросов по выполнению доходной части бюджета. Вообще не было. Не существовало. Поэтому принято было такое решение, и пенсионеры ездили бесплатно. И по 4 видам коммунальных услуг тоже получали 50% скидку. Но после того, как пассажирское управление перевезло ли, не перевезло ли это количество льготников и пенсионеров, как их посчитаешь? Невозможно в Алмате 230 тысяч пенсионеров. Сколько в день он проехал? Раз, 2, 3, 5. Посчитав, по окончанию месяца приносили эти руководители нам расчеты, затраты и говорили, я потратил, ну, к примеру, 500 миллионов тенге. Аким, ты мне их отдай. Я обязан из бюджета отдать. Поскольку если не будешь компенсировать, то развалится наше управление, автобусные и троллейбусные парки. Но только плановая экономика могла все это дело компенсировать. По итогам года, значит, придя к нулю, то есть следующий год мы начинали с нуля. Сейчас ситуация изменилась. И та же доходная часть бюджета сегодня очень-очень напряженно исполняется. Мы это прекрасно видим. Виктор Вячеславович, неужели наш бюджет, вот, мы понимаем, что он испытывает достаточно большие проблемы, потому что большая часть уходит в центр, большие деньги уходят на строительство Астану, но неужели он пострадает в тот момент, когда мы смогли бы изыскать какие-то деньги для того, чтобы наши пенсионеры все-таки имели право льготного проезда в городе? Ведь фактически, сами посудите, люди не выходят из дома. Они боятся... Вадим, если еще раз говорить о льготах на проезд на транспорте, вот маленький расчет. Человек один раз в день проехал куда-то, куда ему нужно, вернулся назад. Но истратил на это 30 тенге. 30 тенге умножить на 30 дней, получается 900 тенге. 900 тенге умножить на 12 месяцев, это получается 10 тысяч тенге. Нам необходимо каждому пенсионеру компенсировать. 10 тысяч тенге умножить на 230 тысяч пенсионеров, во что выливается эта цифра. Она кажется такая маленькая. Это уже существенно от нашего бюджета. 13,8 миллиарда тенге – это наш бюджет. 13,8. Понятно, Виктор Вячеславович. Более 2 миллиардов необходимо найти. Бюджет не в состоянии это решить. Может быть, поэтому наши пенсионеры говорят, что они, в общем-то, лишние для государства в этот момент. Нет, не и вот совсем на всех тех митингах... Я думаю, что никто не ставит пенсионеров лишние в нашем государстве, в городе Алматы. Хотя, если внимательно посмотреть на средств наших пенсионеров, то, конечно, раньше слишком много было льгот, согласно которых пенсионеры уходили на пенсию. Вот я работал в энергетике, я выработал горячий стаж. Я имею полное право в 50 лет уйти на пенсию. Вот мне сейчас 50 лет, я пенсионер. А сколько таких людей у нас? Вот представьте, меня и пенсионера вдруг. Я уже пенсионер. То есть, еще раз подчеркну, что вот именно та плановая экономика, которая только она могла выдержать все это. Посмотрите,
ковры Виктор и Вячеславович, все я прошу остальное считалось прощения, очень что роскошью мы такой. сейчас не будем уходить немного в историю плановой экономики. У нас есть звонок. Пожалуйста, слушаем вас. Слушайте, алло. Да, слышим вас, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Мой муж, Моисей Виктор Ефимович, 85 лет, ему инвалид войны второй группы. Получает пенсию в облвоенкомате. После отмены льгот ему назначили пособие в Бастандыкского военкомате 5000 тенге. Ни разу с апреля месяца он не получал эти льготы, пособие. Он за разъяснением обратился к Айдану Каримовичу, который работает в Алмате. Вы не волнуйтесь, пожалуйста, мы вас слышим. Хорошо. Работает в Акимате Алматы, замначальника выплатного центра пенсий и пособий Айдан Каримович, который сказал, что выплатили пособие инвалидам, которые имеют особые заслуги перед Казахстаном. По каким критериям определяются особые заслуги? Муж инвалид войны и кавалер орденов Отечественной войны, имеет 3 ранения и с апреля месяца ни разу не получал пособие. Ответьте, пожалуйста, будут ли выплачивать пособие? Спасибо. Спасибо вам за вопрос. Да, спасибо за вопрос. Я думаю, что конкретно с этим человеком мы разберемся. Почему? Потому что мы сегодня, вот именно сегодня, получили 109 миллионов тенге. Это выдача пособий за июнь месяц. То есть, я думаю, что с завтрашнего, крайний срок, после завтрашнего дня, мы начнем выдавать пособие за июнь месяц. А вот с этим человеком, Бастандыкский район, я думаю, мы отдельно разберемся и поправим все дело. Хорошо. Поступил вопрос от телезрителя. Будет ли оказана помощь людям, чьи дома пострадали от разлива селя, Весновки? Насколько нам известно, из резервного фонда выделено 6 миллионов тенге для тех лиц, кто пострадал во время селя. Виктор Вячеславович, буквально коротко, как они будут распределяться, и не получится ли опять так, что этих денег люди, пострадавшие от селя, не увидят? И, может быть, назовете конкретно, если, насколько это сегодня возможно, куда и как им, кому обращаться? К нашему счастью, нужно так сказать, что на сегодня практически разрушен только один дом. Еще раз подчеркиваю, к нашему счастью и к тому, что было принято акиматом города Алматы. С марта месяца мы занимались очисткой русел, речек, и это позволило нам, по крайней мере, в нижней части города Алматы, получить подтопление домов. В частности, вот Алмалинский, Жетысуйский район, где-то 130 домов у нас произошло подтопление водой. А таких разрушений, только вот один дом на месте того, где пронесся сель, значит, разрушен фундамент, и нам пришлось этот дом демонтировать, снести. Те лица, которые там на этом месте живут и остались без воды в данный момент, им всем оказана уже материальная помощь. А то, что выделено из резервного фонда президента 6 миллионов тенге, в данной ситуации конкретную помощь получат те люди, которые сегодня имеют на это, будем говорить, законное право. Ну, в частности, взять Бастандыкский район, подтопило подвалы многоэтажных домов. Ну, откачали воду, приняли меры, и все это дело за счет государства, за счет бюджета города Алматы и пока на сегодняшний день. То же самое было сделано и в других районах, там, где произошло подтопление. То есть вода была убрана, а сегодня комиссия работает. Думаю, что до конца августа месяца мы сможем полностью решить все вопросы, связанные вот с этим селевым потоком. В общем-то, нам в очередной раз повезло в том отношении, что плотина находится в таком сегодня состоянии, что снести могло и подтопить могло только не один только дом. К сожалению, и увы, в общем-то, нам опять повезло. Нет, Вадим, я не хочу сказать, что вот именно все время нам везет. Ведь мы же проводим определенную работу. Виктор Вячеславович, а в чем заключается тогда эта работа, если мы не можем предотвратить? Ну, простите, это стихия. Это понятно, что это стихия, но в то же стихия, время, как можно было в Алма-Ате, который сейсмоопасный город, селеопасный город, сокращать касс селезащиты фактически вдвое? Ну, это касс селезащиты вопрос другой совершенно. Вадим, я не хочу его касаться. Хорошо. У нас есть вопрос в студию, пожалуйста. Алло. Пожалуйста, мы слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Моя фамилия Садвакасова.
У меня такой вопрос. Ходят слухи, что приватизированные квартиры вновь будут переданы государству. Правда ли это? Спасибо. Это очень больной вопрос. У нас действительно много телефонных звонков по нему. Вадим, это по слухам. Авторитетно заявляю, такого нет и не будет. Это однозначно. Коль принято решение, и квартиры приватизированы, у людей есть на руках право собственности, документ на право собственности, то здесь предела собственности уже не будет. Слухам у нас отдается какое-то, можно сказать, даже не то что предпочтение, но слухам верят. Кстати, вот слух о вашем премьерстве, Виктор Вячеславович. Вадим, я считаю, это, если есть какой-то слух, то это слух и не больше. Я думаю, что на сегодняшний день то, что удается нам сделать в городе Алма-Аты, даст Бог, и на ближайшую перспективу у нас есть громадные планы привести город в порядок, чтобы так, не знаю, алматинец или приезжий был человек сказал, город превратился в помойку. Мне лично это страшно обидно, потому что каждый день мы занимаемся уборкой, очисткой, вывозом, и сбоев особых нет, свалок нет, прочего нет. Мне горько просто слышать. То есть в этой ситуации хочу сказать, что это просто слухи. А та программа, которую мы для себя наметили, вот приближенно 2002 год, 2010 год, 2015 год, мы уже заглядываем в перспективу нашего города. Мы увидим, как город банковского капитала, город предпринимателей, город культуры, науки, город развитого международного бизнеса, город международного туризма. И все это, вы понимаете, все наши планы, они уже притворяются в жизнь. Плохо или хорошо, мы уже сегодня их притворяем в жизнь. Хотелось бы верить, Виктор Вячеславович, и мне, и нашим телезрителям. Но вот реальность, она как-то, согласитесь, все-таки немножко выглядит по-другому. Кстати, о реальности. На прошлой неделе председатель Госкомитета Шалбай Кулмаханов озвучил такую ситуацию. Городская администрация не принимает никаких мер по предотвращению возможной катастрофы обвала алматинского метро. Сам я не слышал, конечно, это обвинение, которое прозвучало в адрес акимата города Алматы. Слов нету, что-либо сказать, кроме возмущения. Возмущение кем и чем? Виктор Возмущение этой фразы, что акимат города Алматы никаких мер не принимает. Я даю слово, что я ее не придумал. Я понимаю. Я просто говорю, что у меня нет слов от возмущения. В этой ситуации могу прямо сказать, что уже второй год мы очень плотно работаем с потенциальными инвесторами. То, что было разработано технико-экономическое обоснование компании «Лавалин», который, кстати, контракт заключил еще господин Кулмаханов, будучи акимом города Алма-Аты. И дальше составленного технико-экономического обоснования проекта дело не пошло. Значит, мы сейчас заключили соглашение с компанией «Бомбардир», тоже канадская, на стечение обстоятельств. Последний разговор в Париже с компанией «Альстом», которые очень заинтересовались нашим метро. И вот то, что он окупается там в течение 15 лет, это вызывает определенный интерес у инвесторов. Все-таки 530 миллионов долларов просто так вложить никакой капиталист сегодня не вложит. Бюджет города Алма-Аты не в состоянии это сделать. Мы прекрасно видим и понимаем. И бюджет республики не сможет решить эту проблему. Необходим инвестор, который бы принес свои прямые инвестиции, подчеркиваю, прямые инвестиции без гарантии правительства. Если на 530 миллионов правительство даст гарантию свою, ну, представьте, тогда еще проблемы у нас усугубятся. Не буду говорить, почему и как. И надеюсь, что вот сегодня наша работа с 3 компаниями должна принести нам плоды. Думаю, что куда колоса, может быть, в этом году мы все равно что-нибудь получим для метро. А так, 530 миллионов долларов необходимо на окончание строительства. Так может быть прав Кулмаханов в этой ситуации, что мы вот будем сидеть и ждать богатого дядюшка Сэма, который принесет нам инвестиции, и принесет или не принесет, а город-то находится в сейсмоопасной зоне, в любой момент может произойти. И то, о чем говорит Шалбай Кулмаханов, это все-таки произойдет, и правительственная трасса в том числе может уйти под землю.
это не случится, могу прямо сказать. Однозначно. По крайней Откуда мере, у вас те гарантия, опасные Виктор участки, которые имели место, и понятие правительства в этом вопросе есть. И то, что, по крайней мере, кричало и звенело, значит, и дренаж, который попадал в туннели воды, вопросы были решены, и ряд других моментов. То, что метро строить нужно, даже если законсервировать сегодня и законсервировать все эти туннели и проходки, нам понадобится большое количество денег. У меня, может, не государственное мышление, но я просто вот думаю сейчас, а зачем, собственно говоря, Алма-Ате метро? Куда и кто на нем будет ездить? Раньше работали фабрики, заводы, люди каждое утро ездили на работу. Сейчас куда ехать? На проспект Сейфуллина? Вадим, что такое проспект Сейфуллина? Это Биржа труда. группа людей, которые приехали со всего Казахстана. Вот мы провели анализ, и с Атырау даже люди есть, которые стоят, и говорят, мы приезжаем сюда, знаем, что здесь мы заработаем. Почему интересно Сейфуллина? Да потому что там платят налом тут же, и не нужно никаких налогов платить. И деньги уходят от казны городской. Да, и никто не знает, куда все ушло, понимаете? И сколько ушло. Вот здесь людям интересно. Пришел, налом взял, ушел. Ну, положим этому конец, нет проблем. Ну, Сейфуллина в масштабах тех проблем, которые сегодня есть в городе, это такая маленькая капля. Капля в море. То есть метро городу Алма-Аты в принципе нужно. 1200 автобусов сегодня в смену выходит на линию. 1200 автобусов. Вот, может быть, те бы деньги, которые идут и пойдут на строительство метро, их, допустим, отдать на оснащение тех же троллейбусных и автопарков. Вадим, посмотрите, как сегодня загружены наши магистрали. Хорошо спланированный город в 1854 году нашими предками. Широкие, прямые улицы, которые позволяли нам столько лет развиваться. И вот только последние где-то 2,5 года из-за увеличения потоков транспорта по магистралям стали появляться пробки на наших магистралях. А ведь до этого мы успешно работали. И вот первый из этапов, который необходимо реализовать, это метро, и снизить, вот первая даже очередь метро, сразу 400 автобусов в смену освобождает. Это же о чем-то говорит. И скорость поездки, положим, от Жарокова до Раимбека составит какие-то считанные минуты. Это и плюс экология, там бегают электропоезда, а здесь бегают автобусы, которые выбрасывают вредные выбросы в атмосферу. Поэтому метро нужно, это все прекрасно понимают. И давайте его тогда будем строить. Будем строить, но без дядюшки Сэма, как вы сказали, богатого, сегодня бедный Сагандык не построит. Ясно. У нас есть вопрос в студию, пожалуйста. Слушаем вас. Да, меня зовут Ольга, я домохозяйка, живу в Алма-Ате. Уважаемый Виктор Вячеславович, если не секрет, сколько вы зарабатываете и хватает ли вам вашей зарплаты на месяц? Спасибо. Спасибо за вопрос. Бюджет моей семьи достаточен, и мне хватает сегодня с нашей семьей в составе 5 человек нормально существовать в течение месяца. Виктор Вячеславович, зовут вас в гости на улицу Грибоедова. Посмотреть, как убираются там свалки. Хорошо. Подъедете? Конечно. Посмотрите? Обязательно. 70% всего жилого фонда в Алма-Ате, и об этом мы тоже уже неоднократно говорили, нуждаются в срочных работах по сейсмоусилению. В течение нескольких лет городской акимат на это благое дело не выделил ни тиынки. Люди просто боятся сейчас жить, потому что дома, в которых они живут, не выдержат и 5-бального землетрясения, Виктор Вячеславович. Это чье заключение? Это заключение Института сейсмологии. Да, есть проблемы, бесспорно, мы это прекрасно понимаем. И по мере того, что мы имеем доходную часть бюджета, мы пытаемся какую-то часть заложить в бюджет. В частности, в прошлом году было 200 миллионов заложено, в этом году несколько поменьше, исходя опять же из ситуации. Но я думаю, здесь нет смысла сидеть и уповать, что вот завтра развалится. Нужно всем работать. Самое главное сегодня, нужно работать на подъем экономики. Город Алма-Аты в частности. Чтобы это позволило
увеличить доходную часть бюджета, а эта доходная часть бюджета позволит нам направить определенную сумму средств на сейсмоусиление. И, А не конечно обидно, же, Виктор Вадим, Вячеславович? хочу подчеркнуть, это обязательное условие. Сегодня это жилье находится в частных руках. И мы в Алма-Аты, это единственный город в Казахстане, который отдал это жилье бесплатно, передал, понимая, что мы в свое время свои обязательства в той плановой экономике не выполняли. Мы не выполняли того объема капитального ремонта, который необходимо было выполнять. И вот после всего этого мы теперь должны были народу сказать: мы у вас будем за деньги продавать вам жилье. И мы в Алма-Аты приняли решение, жилье было отдано бесплатно. А сегодня каждый хозяин своего жилья обязан заботиться о своем жилище сам, в первую очередь, поскольку он сегодня сам отвечает за свое жилье. Если раньше мы все перекладывали на плечи государства, а государство выполняло свои функции недобросовестно в этом плане, то сегодня каждый же должен думать. Раньше... Мы знаем, что вы поддерживали идею создания КСК с самого начала, но, к сожалению, во многих случаях и по многим вопросам оно не оправдало себя. Но я думаю, к этому мы еще вернемся. А сейчас у нас есть вопрос в студию. Пожалуйста. Слушаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Я Каргополова, живу в районе центрального стадиона. И праздник Азия Даусы превратился для нас в кошмар. Вот у меня вопрос к вам, Виктор Вячеславович. Почему как мэр и как председатель жюри вы не подумали о том, что наши усилители будут мешать спать больным, детям, бабушкам, которые, кстати, увозят скорая? Шаубау немногим нравится, Виктор Вячеславович. И, можно сказать, Я понимаю. Ну что сделать? Завтра Азия Даусы, наш юбилейный конкурс закончится, фестиваль. И он бы не проходил на центральном стадионе, если бы это не селевой поток, который вылился 14 июля с этой маленькой, неприметной никому речушки, которая никогда не создавала никаких, вернее, создавала 75 лет тому назад, никаких сложностей. Это вот к вопросу, Поэтому... как работает наш комитет и республиканский, государственный по чрезвычайным ситуациям. Мы можем уже на месте после всего случившегося разводить руками, а вот предотвратить, хотя бы предугадать какие-то ситуации у них нет. И после того, как лихой майор приходит к нам сюда на прямой эфир и объясняет, а что мы могли сделать? У нас не было никакой связи с метеослужбой. Так извините, для чего вы там сидите? Это разбор полетов, Вадим, у нас еще будет по этому вопросу. Сегодня на аппаратном совещании я об этом сказал. По крайней мере, хотя бы прокукарекать кто-то должен был. Да, сложно, я понимаю, по этому склону крутому что-либо предпринять, технику ты не загонишь. И плюс обильные осадки, которые выпали в течение 3 часов, выпала сразу двухмесячная норма осадков, даже больше. 35 миллиметров норма, 105 миллиметров выпало осадков за 3 часа. Да, мы знаем. Естественно, все это набухло, и произошли сходы лавин, а наполнилось озерцо, которое наполнялось и плюхнуло потом в виде какого-то удара этой стихии. Я думаю, что есть здесь вопросы, он абсолютно правильный вопрос. Мы для себя выводы сделали, и думаю, что, по крайней мере, в ближайшее время мы наладим работу из службы так, как это положено. Ваш заместитель Марат Дулкаиров в городской печати, можно даже так сказать, лихо отрапортовал о том, что город готов к зиме. Работа на ТЭЦ-1 и ТЭЦ-2 проводится. Но, Виктор Вячеславович, информация, скажем, это так, не совсем, что ли, достоверна. Насколько нам известно, работы на ТЭЦ-1 и на ТЭЦ-2 начинались, но они не были фактически закончены. И тот объем работ, который необходимо было сделать, он не сделан к сегодняшнему дню. И встает, соответственно, вопрос о ваших отношениях с Almaty Power Consolidated. Спасибо, Вадим, за вопрос. Я думаю, это больной вопрос для всех алматинцев. По крайней мере, за последние 2-3 года мы не имели каких-то срывов в теплоснабжении, электроснабжении южной столицы. У нас не гаснет веером свет, у нас тепло в квартирах. Единственное, из-за неуплаты
За газ у нас были перебои с поставкой газа из Узбекистана. Ну, ничего не сделаешь, нужно платить за газ. И сейчас, если алматинцы платить не будут, газа снова не будет. Хоть 7 пядей во лбу мы все будем, нужно четко рассчитываться и выполнять свои обязательства. Получаешь газ, нужно рассчитаться за него. И не только газ. Да, объем работы определен по подготовке энергоисточников к работе в зимних условиях, максимальных нагрузок. Со среды у меня намечен объезд этих объектов, ТЭЦ-1, ТЭЦ-2, тепловые сети, электрические сети. Тот объем, который сегодня выполняется по капитальному среднему текущему ремонту на источниках ТЭЦ-1, ТЭЦ-2, особенно ТЭЦ-2, меня не очень удовлетворяет, это я могу прямо сказать. По тепловым сетям гидравлика проведена, порывы устранены, и сегодня начинается работа по дальнейшей системной работе в тепловых сетях. Это меня как-то успокаивает. И в то же время по электрическим сетям есть ряд вопросов. Много кабелей вышло из строя, пробиты, и сегодня не все кабельные связи отремонтированы. А это чревато тем, что если трансформаторная подстанция, питаясь по двум линиям, кабельным связям, один кабель вышел из строя, то возможность выхода другого кабеля, она очевидна. И этот регион может остаться без электроэнергии. Я думаю, что это мы в ближайшее время поправим. Отношение мое с Алматы Power Consolidated, ну, я думаю, алматинцы все знают мое отношение. Мое отношение к этой компании все прекрасно знают. Значит, оно остается таким же. Мы готовы сотрудничать с любым компаньоном, который честно ведет свой бизнес в Алматы. А вы считаете, они ведут честно свой бизнес? Да, в я Алмате? считаю, что не получится так, что к зиме, набив, соответственно, карманы, эта группа товарищей просто-напросто исчезнет, как исчезали многие наши организации, фонды, в том числе и медицинские, как вы помните, с господином Иманбаевым. В Алмате ходят слухи об этом, но тут может быть даже дело и не в слухах. Есть факты, о которых можно говорить, о тех же долгах, которые сегодня имеют Алматы Power Consolidated перед госбюджетом. Да, долги большие очень. И мы не давали возможности закрывать счет этого предприятия, поскольку шел отопительный сезон, и сейчас идет процесс подготовки к зиме. Можно было бы закрыть счет, все деньги направить в бюджет, и долги действительно приличные, но они сложились не только из-за того, что они плохо работают или какие-то они негодяи, а из-за того, что мы, изменив наше законодательство, не выдержали контракт, который был подписан правительством в 1996 году. То есть, перейдя на метод начисления по отчислению в бюджет, мы должны были для этого предприятия на основании того закона сохранить кассовый метод. А мы им дали метод начисления, за что получили непосредственно долги в бюджет в сумме 2,5 миллиардов тенге сразу. И инвестиции, которые они приносят сюда, они должны защищаться нашим государством, должны даваться какие-то определенные льготы на основании закона о защите иностранных инвестиций. Здесь мы тоже свои обязательства не выполнили. Теперь Алматы Power Consolidated, как флаг, вытащив эти две проблемы, говорят: вы не выполнили контракт, обязательства, значит, мы, естественно, с своей стороны, противовес вам, говорим, что будем работать так, как будут поступать деньги. А, к сожалению, долги сегодня и по потребителям растут, и население сегодня задолжало, и промышленность задолжала. Но я думаю, что драматизировать события не нужно. Если даже Алматы Power Consolidated каким-то образом, каким-то образом придется разрывать контракт, это что возможно. Это обязательное условие, и это будет разбираться международный суд, суд независимый, не бельгийский, не казахстанский, а там право другое будет применяться. Будет рассмотрено, и если будет принято решение о расторжении контракта, ну что ж, тогда будем сами работать. Слава Богу, что я энергетик, нас это не пугает. Хорошо, Виктор Вячеславович. Надеемся, что зиму мы переживем со светом, газом и теплом. К сожалению, мы уже зашли за границы нашего отведенного времени. Очень жалко, что на многие вопросы мы не смогли ответить. Мы надеемся, Виктор Вячеславович, я вам сейчас это все передаю. Надеемся, что вы ответите на вопросы наших телезрителей. Я хочу поблагодарить вас за то, что вы нашли время, пришли к нам и ответили
на эти вопросы. Ну и хотелось бы, конечно, услышать, что бы вы хотели пожелать алматинцам, как мэра. Спасибо, Вадим. Вопросов действительно очень много. Ну вот даже 30 числа, о которых вы говорили, и когда мы в последний раз пригласили в наш зал людей, и пенсионеры сказали, ну скажите, какие вопросы вас интересуют? Посыпались очень мелкие вопросы, которые, ну, я думаю, даже не заслуживают внимания. В том плане, что один человек встает и говорит, вот у меня пенсия там 3000 тенге. Я работала на шахте. Начинаю интересоваться, где на шахте. Вот там-то чем занималась? Техничкой работала. Низкооплачиваемая работа и пенсия, естественно, низкая. А дальше где работали? Дальше работали вот на предприятии, ну тоже техничкой. То есть я понимаю этих людей, что им горько, больно, досадно и обидно, что их пенсия сегодня не такая высокая, как хотелось бы. Но в этой ситуации тут никуда не денешься. Как поработал, столько и получаешь. Поэтому я бы хотел в этой связи обратиться к нашим алматинцам. Мы прилагаем сегодня максимум усилий для того, чтобы город наш был зеленым, красивым, чистым, опрятным, уютным, удобным для проживания городом, мегаполисом. И то, что появляется сегодня на улицах, местах сбора нашего мусора, кучи мусора, появляется действительно грязь. И в этом львиная доля алматинцев всех. Ведь ничего другого не находит, машина едет, окно открывается, вылетают пакеты, бутылки, все, что хотите. И после этого кто виновен? Власть виновна. Нужно просто чуть-чуть каждому алматинцу относиться к своему городу как к своему родному, как к частице самого себя. И тогда, я думаю, что город наш будет еще красивее. То, что сегодня делается в Алма-Аты, и хочу отметить, что особенно 99-й год для нас характерен тем, что частный бизнес понес сюда деньги, инвестиции, не боясь за свои деньги. 168% плюсом к уровню прошлого года мы сегодня привлекли инвестиции для обустройства, переоборудования наших магазинов, первых этажей, торговых павильонов и так далее, и так далее, и так далее. То есть народ верит нам, бизнес верит нам. Малый и средний бизнес пошел в Алма-Аты. Времени нет. Вот, Виктор Вячеславович, народ и бизнес разные. Разные, согласитесь, понятия. Извините, что я вас перебиваю. К сожалению, уже времени у нас совершенно нет. В следующий понедельник в нашей программе примет участие министр обороны Республики Казахстан Мухтар Алтынбаев. Так что в течение недели вы можете задавать ему свои вопросы. Всего доброго. Спасибо за внимание.